Глава Коми выступил с обращением к жителям республики. Бурыт Дона Йортис. Добрый вечер, уважаемые жители республики. Сегодня в своем видеообращении расскажу об основных событиях понедельника. Сразу хочу сказать, что понедельник был оперативный, в прямом и в переносном смысле. Прошло сначала утром оперативное заседание с членами правительства и с руководителями муниципалитетов, а после обеда заседание оперативного штаба по противодействию распространению коронавируса. Все-таки по оперативному штабу, поскольку в пятницу я вам уже рассказывал о том, что мы рассматривали решение, которое принято на федеральном центре, на уровне федерального центра с 30 октября по 7 ноября, антиковидные каникулы, и в соответствии с рекомендациями федерального центра мы сегодня и обсуждение на оперативном штабе провели. Достаточно было действительно горячее обсуждение, потому что у кого-то есть мнение, что можно оставить какие-то учреждения открытыми, досуг открытым и так далее. А с другой стороны, мы понимаем, что все-таки чистоты не будет, а ведь основная задача этих антиковидных каникул именно в том, чтобы разобщить население, разобщить детей в школе, разобщить педагогов с детьми и тем самым все-таки снизить именно уровень циркуляции вируса и заболеваемости. Поэтому в сухом остатке, как я вам и обещал, указ я подпишу завтра, сегодня его надо еще вычистить, это, в общем, очень ответственный документ. Но основные позиции мы обсудили и приняли. С 30 по 7 были предложения продления до 2 недель, но это мы отложили на 6 ноября. 6 ноября мы еще раз проведем оперштаб, посмотрим результаты этих 5 дней с 30 по 5 ноября и дальше уже будем принимать решение, что делать дальше. Но это следующая страница, а завтра будет опубликован указ, по сути, в тех же параметрах, о которых я вам говорил в пятницу. Окончательно уже все мероприятия, которые будут в указе прописаны, можно будет прочитать на портале rkomi.ru. Повторяю, завтра я указ подпишу. Теперь по оперативному совещанию с членами правительства, с руководителями муниципалитетов тоже было очень много вопросов и по подготовке к отопительному периоду, и о проведении получения паспортов в связи с этим, готовности. Это сегодня одна из важнейших тем. Вопрос по выполнению нацпроектов, в том числе по строительству фельдшерско-акушерских пунктов. У нас их в этом году должно быть сдать 19, есть отстающие. Это опять компании, которые пришли иногородние, так называемые. Мы сегодня опять прорабатывали комплекс мероприятий, чтобы до конца года все-таки выполнить все мероприятия, 19 ФАПов вывести на ЗОС, то есть на акт окончания строительства. И одна из тем, которых тоже очень горячо обсуждалась, это опять же покусы бездомных и хозяйских собак, но в основном, конечно, бездомных. И сегодня я дал еще одно поручение проработать в деталях уже. То есть две развилки есть. Первая – это поскольку это полномочия МСУ, местного самоуправления, то все-таки создание муниципальных предприятий, и вся ответственность уже не без перекладывания на какого-то третью сторону ложится тогда и по исполнению, и по непосредственно отлову, содержанию бездомных собак на муниципалитет, на что, в общем, я и уповаю, и на что я и говорю, что именно так нужно сделать. Вторая точка зрения – это поделить ответственность. Есть уже прецеденты у нас в некоторых муниципалитетах. Эти функции частично приняли на себя НКО, в части, например, содержания животных, собак, которых отлавливают. Но еще раз повторяю, все-таки
довольно сложная схема, поскольку это полномочия местного самоуправления, то и сложная схема даже с передачей финансирования на НКО. Поэтому до 8 ноября я поручил эту тему окончательно в деталях проработать и уже принимать решения в той конструкции, которую я вам сейчас рассказал. Думаю, что это будет все-таки конструкция возложения полностью, как и сегодня есть по закону, всех полномочий и ответственности на муниципалитеты. Об эпидобстановке. За сутки выявлено 305 случаев заболевания коронавирусом. Мы растем. Вчера это было 293 выявленных случаев. И, как всегда, я вам сейчас говорю, сколько среди вновь выявленных вакцинированных людей. Так вот, среди 305 случаев вновь выявленных заболеваний коронавирусом вакцинированных 4 человек, из них все 4 остались на амбулаторном лечении, то есть все они болеют в легкой степени заболевания. Основные города и муниципалитеты — это Сыктывкар, Ухта, Усинск добавился, Воркута, Сосногорск и Усть-Кулумский район. По коечному фонду нам его уже не хватает, и сегодня на оперативном штабе это тоже был вопрос. Мы сегодня поставили задачу перед Министерством здравоохранения завтра уже доложить возможность дополнительного разворачивания коек. На сегодняшний день развернуто 2509 коек без изменений пока, но занято уже 2137. Соответственно, мы уже 20% вот этот запас прочности нарушаем. По умершим, к сожалению, умерло 14 человек. Вот у нас список траурный растет. На сегодняшний день суммарно это 1928 человек, умерших от ковида. Теперь среди 14 умерших всего 1 человек был привит. Теперь, что значит, почему я говорю всего 1? Ну, потому что даже этот человек, к сожалению, вот умерший, он был привит в марте месяце этого года. И по рекомендациям сегодня уже всех, в том числе и ВОЗа, ревакцинация должна быть через 6 месяцев. То есть ревакцинироваться должен был человек, ну, не позже начала сентября. Что сделано не было, и, к сожалению, почему не было сделано? Потому что человек тяжело болен онкологией, и на тот момент у него был просто очередной кризис, и онкологический процесс начал нарастать, и, в общем, уже, что называется, было не до прививки. И вот на фоне такого ослабления онкологическим заболеванием человек, к сожалению, заболевает ковидом, ну и вот умирает. Поэтому это еще раз говорит о том, что, конечно же, в любой ситуации нужно прививаться, потому что понятно, что эти полгода, скорее всего, все-таки человек жил, и благодаря тому, что онкология у него уже давно, она уже далеко, к сожалению, в глубокой степени, но тем не менее полгода человек жил благодаря тому, что все-таки он был привит в марте месяце. По количеству вакцинированных. На сегодняшний день у нас 269 977 человек привитых, полностью привитых, за это им огромное спасибо. И тем не менее у нас еще достаточно большой остаток вакцины. Более 146 тысяч доз вакцины. Поэтому обязательно нужно прививаться, обязательно нужно вакцинироваться, ревакцинироваться. Я повторяю, что ревакцинироваться нужно не позднее, чем через 6 месяцев после того, как переболели подтвержденным ковидом или вакцинировались. Ну вот, на сегодняшний день это вся информация. Берегите друг друга, обязательно соблюдайте масочный режим, неважно, привиты вы или не привиты, масочный режим нужно соблюдать обязательно. Всего вам самого доброго, до следующей встречи.